Хорошо, вы вспомнили о убийстве одного из российских лидеров оппозиции Бориса Немцова. Вы же хорошо знали. Да, мы Бориса дружили. Бориса Немцова, да, мы... дружили. По вашему мнению, кто, кто стоит за убийством? Тут уже у нас следствие взяло чеченский след, арестованы люди. Заур Дадаев дал вроде как признательные показания. Это удивительно, потому что мы с коллегами уже сразу после убийства говорили поспорим, скоро будет кавказский след и найдут угадали. да, найдут чеченцев или ингушей, и э, я уверен, это место, где это убийство происходило, это знаковое место. Если бы, если бы Бориса Немцова убили бы там в подъезде, в какой-то подворотной, можно было подумать, что разные версии, но какой нормальный убийца выберет для такого, для такого преступления одно из самых охраняемых мест на свете у бориса было круглосуточно за ним следили фсб там всегда было нарушенное наблюдение и именно в тот момент этого нет. то есть абсолютно четко что это не могло происходить без как минимум побудительство э, э, власти иначе это немыслимо и эти убийцы, они даже не были знать, что им бояться нечего. Я не говорю о непосредственных заказчиков там могли бы просто найти кого угодно, я говорю о тех, кто э, сверху этим руководил. Да, и Борис, смотрите, вот с одной стороны вроде как обвиняют, да, того же Дадаева, его знакомых, других представителей Чечни, а с другой стороны Путин награждает лидера Чечни Рамзана Кадырова орденом. Тут вы уже сам себе ответ, отдали, ответ дали. Я думаю, если трезвыми глазами на это смотреть, то трудно не понимать, что происходит.